Люди кашляли, дышали в окна, на головах были полотенца, а кто-то был в панике. Появились кадры из ковидной больницы, где случился пожар. Судя по видео, врачи в костюмах выводили пациентов на улицу. Коридор заволокло дымом, людей просили накинуть на головы одеяло. Некоторые из пациентов едва передвигались. По всей больнице звучала сирена. Нагибайтесь ниже, там дыма меньше. Напомним, инцидент произошел в областной клинической больнице номер 2 в Ленинском районе. Там загорелся матрас. Медики потушили огонь сами, после чего палаты в здании пришлось проветривать. Причины возгорания сейчас выясняются. Впрочем, пользователи соцсетей утверждают, что поджог совершил нетрезвый мужчина. Никто не пострадал.